Зараз вона одна з найсексуальніших жінок України. А в дитинстві Даша Астаф'єва дуже страждала від проблеми з зовнішністю. Через надмірну худорлявість однокласники називали дівчину велосипедом, а через алергійні висипи на обличчі постійно знущалися. Відтоді життя Даші дуже змінилося. Вона відома модель, співачка. А кілька років тому дебютувала ще й в кіно у стрічці, «Закохані у Київ. А сьогодні на екрани країни виходить новий фільм за участі Даші Ніч Святого Валентина. І про це будемо. Поговорите просто зараз у снеданку. Даша Астафьевна в студии. Доброе утро. Доброе утро. Спасибо, что приехала. Спасибо вам. Итак, премьера фильма сегодня. Волнуешься? Конечно, волнуюсь. и, Наверное, самый настоящий праздник именно сегодня и у меня, и у всех, кто участвовал в этом, и у родных, и близких, потому что они уже... Смотрят все там и мама и бабушка. Анонсы, и трейлеры, приятно, да, все ждут. Да. А, логичный вопрос, наверное, тебе все его задают. Ночь святого Валентина, но уже как бы вроде бы Ночь Святого Валентина прошла, да, 14 февраля. Почему сейчас примера? Потому что людям нужно было отойти от Ночи Святого Валентина, и сейчас мы сможем спокойно, Старый без эмоций да. рассказать, что же происходило в Ночь Святого Валентина. А расскажите о своей героине. Это обычная ну, типичное для вас ампла? или все-таки что-то новое было в этом образе? Думаю, что герои этого доброго фильма – это каждый из нас. Потому что я очень долго думала, как ответить, кто это. Многие говорят, вот даже объявляли, что это привычная амплуа. Нет, это не привычная амплуа. Это один из периодов, который переживает каждый из нас в жизни, когда ты в очередной раз разочаровываешься в человеке, когда ты разочаровываешься в отношениях, да и вообще в том, что существует ли любовь в этом мире. И и здесь показаны ситуации, когда люди вопреки всему, вопреки всем нет и против начинают верить в то, что можно встретить свою любовь одну на всю жизнь, и я, наверное, так же, как и эта героиня в жизни вот так перебираю, перебираю, мои там мама, бабушка ругается, ты останешься старой девой, останешься одна, не надо быть такой вредной. Но хочется встретить уже раз и навсегда. Были сцены и поцелуев, и осмотра у, врача. Всех О. интересует, ну ладно, про осмотр врача это один разговор. С этого все начиналось. А, да, да ну, он играет гинеколога, правильно, я так понимаю, что судя да. по всему, ну не стоматолога точно. Сцены поцелуев, как снимаются в кино? Потому что все всегда задают вопросом. Это же нужно по Целоваться. Конечно, по-честному. Это вообще первый фильм, в котором я принимала участие, где все было по-честному. И Даже миллион раз ссорились, миллион раз э, доказывали друг другу. Но все было очень по-честному, и я переживала. И э, начались-то съемки с чего? Со сцены у гинеколога. Конечно, мы стали намного ближе друг к другу с Кириллом после этого. Шутили и смеялись. Кирилл вообще такой очень неординарный актер, очень талантливый человек и хороший. Он, естественно, чувствовал, что я переживаю. И... Мы там сутки снимаем погони, побеги какие-то. И тут нам говорят, сегодня сутки снимаем поцелуи. Я так пришла, конечно, мне нужно было настроиться. Но Кирилл взрослый мужчина опытный, который вот настоящий актер, прям вот такой талантливый, который сумел расположить и правильно все это, конечно, я уже уходила домой, такая скруженная. А чтобы было приятно словаться, ты сейчас ее расположить. Ну, он все сделал правильно, не было никаких, знаете, каких-то там шуток или там. Серьезно помогал, да. чтобы это было максимально ну, комфортно Это все было и очень искренне. Во всяком случае, мы целовались, все молчали, никто там не мешал, не было никаких лишних дублей, все снимали, все работали очень Серьезная класс. работа. Но вот чем вот так уникальный этот фильм, что вот, не, не много сейчас ну, в кинопространстве таких работ, где, я так понимаю, не было четкого сценария, да? То есть, да, это абсолютная импровизация. То есть абсолютная импровизация, но ну, это очень сложно. Вот как вам работалось? Вот, были изначально какие-то задачи, Или это вы уже встроили э, сцену, а потом уже корректировал режиссер? Очень сложно. И э, все мы в какой-то мере сумасшедшие, потому что в один момент все согласились принять участие в этом дурдоме, я бы сказала. Потому что действительно сценария не было. Э, чуть ли слова там не присылались прямо на съемочной площадке. У меня звонит телефон, мне приходят слова. Понимаете? И тоже это все. Но зато мы сняли живые, настоящие эмоции. И э, я думаю, что в истории кинематографа это один из редких случаев, когда... От все происходит именно так. Да, ж, ми вас поздравляємо. А сьогодні прем'єра. Кому повезет попасть, это будет сегодня в кінотеатрі України. Ми, ми дякуємо вам. А, Даша стафія з нею говорили про прем'єру фільму Ніч Святого Валентина, який сьогодні виходить в прокат. Тож давайте шукати кохання в нашому житті. Це зараз я думаю надзвичайно потрібно. давайте дивитись класний класне кіно разом із Яковом Смонар. Кожен ранок наповниться теплотею душевного спілкування. Дякую, за Дякую зараз. Прем'єрою тебе.